Здравствуйте, мои дорогие зрители и читатели! Сегодня я вам прочитаю мое новое стихотворение «Весна 2019». Весна, сады, леса, природа, не смотрит в зеркало она, и от заката до восхода в сердцах цветет любовь одна, и ты одна, тебе казалось ничто, никто не примет грусть и не подарит света малость, читая строки наизусть. Любовь одна, и ты едина в своей любви земной простой. Любая тянется детина к сиянию выси голубой. Оно в глазах твоих влюбленных манит свободою своей. Окрест листва лесов зеленых и ширь бескрайняя полей, пока любовь тобою дышит, покуда вера в чудеса, не уставая, предков слышит. С тобой, друг мой, твоя краса, и, возникая ниоткуда, удача ждет тебя всегда. Сама себе любовь и чудо, и бесконечные года.